Дорогие наши ветераны, поздравляю вас с Днем Великой Победы. Ценой невероятных потерь и ценой беспримерного героизма вы остановили врага и спасли мир от коричневой чумы. Вечная память солдатам Родины, вечная память труженикам тыла. За последние десятилетия изменилась страна, за которую вы воевали. Изменился мир, в котором мы живем. Новые границы разделили вас с боевыми товарищами из братских республик, которые вместе с вами, плечом к плечу, бились на фронтах Великой Отечественной. Вы воевали за общую Родину, а теперь живете в разных государствах. Но у вашего подвига нет границ. 9 мая – это наш общий праздник. Мы обязаны вам всем, что сегодня у нас есть. Весь мир в неоплатном долгу перед вами, перед живыми и павшими. Спасибо вам, дорогие. Низкий вам поклон. С Днем Победы!